Всем здоровчик. Вылезла одна маленькая проблема, но такая бесячая. Появился однажды небольшой такой скрип бесячий. На прошлой моей машине на пятнашке у меня мафон от того, что он нагревался, он был китайский, он через колонки издавал вот эти звуки. То есть у меня он скрипел так мерзко. И сейчас такой же примерно звук был. Я грешил сначала на мафон, выключил его, но скрип этот не переставал. Дальше в поисках я остановил машину, вдруг это панель или что-нибудь там скрипит. Но нифига. Через некоторое время я понял то, что у меня вентилятор салона печки тоже работает. Решил его выключить, чтобы он не мешал слушать, где звук, вот этот мерзкий писк, сверчок. И у меня как будто бы этот звук заглох тоже. Пись-пись-пись. Вот. Ну, я, понял, что это вентилятор так у меня. Там, скорее всего, подшипник скрипит. Вот. И надо разобрать его. Я примерно посмотрел, как это делается. Надо будет, разобрать. Что, давайте этим займемся. Кстати, катки летние я купил уже. И видео будет следующим. Я еще видео не снял. Просто сниму обзор, как машина выглядит, вокруг пройду. Вот находится этот вентилятор. Надо отцепить вот этот контакт и открутить вот здесь. Вот. По-моему, там наверху. И еще с того края. Или там наверху не надо. Ну, сейчас видно будет. Скорее всего, не надо. Так, давайте постараемся эту хрень отцепить. Головкой на 7 откручиваем. Ну все, я еле как открутил. Вот тут есть вот такой язычок, который лучше спилить. Но об этом мы уже говорили в других видео, которые я смотрел. Все, ее вот я вытащил. Теперь так, ну-ка. Ну, сейчас, по крайней мере, не скрипит. Вот это снять и вытащить вот этот вентилятор. Чтобы его вытащить, его лучше нагреть с помощью фена. Ну вот, я снял. И что дальше? Подшипник находится где-то здесь, похоже. И, возможно, с другой стороны. Так вот, отщелкнул вот здесь несколько таких щелчков. Вытащил. А тут яички. И с двух сторон подшипники есть. Вот здесь и вот здесь. Не знаю, который скрипит. Да, пока не знаю, чем буду смазывать. Ну вот, подшипник сняли. Может быть, это зря. Посмотрим. Вот там только такой шарик со смазкой. Литол у меня есть. Вот. Сейчас смажем. Поставил на место обратно. Надо вот в эти края. Надо зажать теперь. Сейчас папу подожду и зажмем. Ну все, эту сторону тоже сняли, смазали. Ну все, собрал в обратной последовательности. Вот этот кожух защитный. Просто защелкнулся вот сюда, сюда, сюда и также с обратной стороны. Ну и вот этот пластиковый вентилятор нагрел феном тоже. И он сел хорошо.
Так, сейчас вот эту хрень обратно вставлю. Ну все болты эти закрутил. Здесь я уже предварительно срезал вот тут язычок. И осталось только воткнуть. Ну, все. Надеюсь, этого мерзкого звука больше не будет. Прошло уже несколько дней с тех пор, как я смазал эти подшипники. И звука пока никакого нет постороннего. Так что я рад, что смазал. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока.